Маргарита Січкар народилась 24 квітня 1969 року у місті Водовосток у сім'ї військового. Відкрив для себе у 1984 році Київ, вступає до Київського торгівельно-економічного інституту, адже вже в дитинстві вона знала, що хоче стати власницею ресторану. Мати трьох дітей, автор книги «Щоденник ресторатора, «25 способів життя з користю для себе та щоденник успішної жінки. Сьогодні Маргарита Січкар відома рестораторка, бізнес леді та просто сучасна і успішна жінка, яка радо ділиться своїм досвідом та знаннями. На жіночий фестиваль Аніма запрошена у якості тренера майстер-класу Життя з користю. Я считаю, что жизнь человека должна быть наполнена красивыми яркими красками. И их создают красивые поступки. Соответственно, именно этому будет посвящен мой мастер-класс, в котором я покажу некую формулу успеха, по которой я живу, по которой я очень много чего успеваю делать. При этом для меня красота стоит на первом месте. И это совершенно несложно научиться этому. Главное просто помнить об этом, что когда вы что-то делаете, вы должны делать так, чтобы это было красиво. И тогда это правильно. Но это так коротенько, потому что все остальное я дам на мастер-классе. А, и вот какой, на вашу думку, мая сегодня будет сучасная успешная женщина? Потому что вы и есть, власне, втиленням цієї женщины в своем жизни. Вот какие порады, возможно, достать женкам? Женщина на сегодняшний день должна иметь три основные, скажем, ипостаси. Первое, это она должна следить за собой, то есть она все-таки должна быть женщиной, она должна быть женственная, красивая. Максимально удалить из гардероба брюки, это только походы и все остальное, а все-таки жинка должна быть э, женщиной и женщина ее делает женская одежда это первое, второе женщина должна быть наполнена внутри она должна быть интересная, гармоничная, она должна творчески развиваться, рисовать картины, петь. При этом эта женщина третья, она в ней и развиты и мужские качества, потому что в каждом из нас, и у мужчин, и у женщин есть мужское и женское начало. И надо, не надо забывать о мужской части, а мужская часть женщины – это ее э, трезвый ум, который э, позволяет женщине очень э, правильно оценивать ситуацию и принимать верные решения, основываясь на, естественно, своем э, то, что ей подсказывает сердце. И вот э, сочетание сердца и ума плюс внешняя красота и наполненность внутри, вот я думаю, вот это и является той женщиной, о которой мечтает каждый мужчина и то, к чему должна женщина стремиться. От сьогодні, коли запитуєш жінок, наприклад, що у них стоїть на першому місці, дуже багато хто каже, що діти, чоловік, сім'я, родина і забуваючи про себе. От як ви гадаєте, що в жінки повинно бути власне, на першому місці? Чому дуже багато жінок каже про те, що ну, я це вже там окрема справа, я до себе якось дійду з часом. А чи варто бути в себе на першому місці жінці? Я думаю, що не тільки жінці, але в жінці в першу чергу, вона має бути на першому місці, вона сама. Что я имею в виду? Она должна любить, уважать себя. Огромное количество женщин, которые на себя, так сказать, забили, они растворяются в семье, в детях, в муже, абсолютно не занимаясь собой, и потом удивляются, почему мужчина уходит от них. Потому что мужчине она перестает быть интересной, она растворяется, ему некого завоевывать. Поэтому женщина всегда должна концентрировать внимание, в первую очередь, на себе, как я себя чувствую, насколько мне комфортно. Да? И после этого, когда женщина внутри наполнена и она счастлива, она готова этим делиться. И это очень важное правило. Женщина не может дать мужчине, если она внутренне не наполнена. Вот, поэтому это... Э -э не все мужчины, к сожалению, об этом знают, но если... Вот те, которые знают, они успешны, и у них все нормально в семье. Обожания нашим женкам. Какие хотелось бы сказать? Ой, я желаю женщинам города Хмельницкий быть гармоничными, наполненными, самодостаточными, ну и, конечно же, счастливыми. Спасибо. Я считаю, что это важное мерило быть счастливым человеком.